Ты же помнишь в предыдущих сериях, как ласточка стонала, погибала, просила о помощи? И декабрьским деньком в Барановичах праздник. Переложили все новое. Дверочку закрепили на анкера, на металлические. Все, точно подогнано. Черный ноготь. Знак качества. Звони 8029-364-6925. И твоя ласточка обретет новую жизнь. Я жду, любимая пенсионерка, твой звоночек. И в работу, и понеслось.